Доброе утро, 21 ноября, 7:31. На термометре 12,5, что было не очень холодно. Зато был небольшой даже дождь, чем меленький и недолго. Я даже сдвинулся велосипед на кровать, а уже все высохло. Поеду в сторону Кутакющу на завтрашний день, точнее на завтрашний вечер забронировал себе паром, что сегодня не обязательно быть в порту, достаточно быть завтра. Ну и хорошо, потихоньку, не спеша поеду. Красные клены уже полноценные почти. Там самолеты летают, аэропорт недалеко. А вон пенсионеры на утреннюю прогулку вышли. Кругами бегают тут, ходят, бегают, кто как. Большой город. Как отсюда выбраться? Хоть по сторонам пейзажи уже поинтереснее пошли. Всяко веселее ехать. Сейчас время отлива. Где он написано, знаки стоят, что веди пешком велосипед. Кто это не соблюдает? Еще какая-то железнодорожная техника стоит. Нишитецу, железнодорожная компания. Западная железная дорога в переводе. Там западная железка, если более дословно. Прикольно. Тележки соединены. Тупо труба. И все. Да, нифига себе. Пригнуться надо. Поверните налево. Вот у нас 50 метров поверните направо. старая Toyota стоит. Поверните направо. Направо, говоришь. Ой, направо. Блин, когда тут ехать? Только поворачивать успевай. Так, карта. На 495-я трасса. Я по ней еду в сторону Китакющу. По-японски все написано, да еще и хироганы в голом виде. Короче, вон оно, море там. Тут река Цурикава. Японское море вон там, если что. Вот такие лесные дорожки мне больше нравятся. Жаль, что не часто приходится. Либо это в горах где-нибудь, либо вообще их тут нет таких. Здесь подъезд к берегу моря. Пойдем посмотрим. Сейчас, конечно, холодно купаться. И ветер. Если бы ветер убрать, еще можно было, так сказать, ради отчета.
А вот классное здесь место. Мне нравится. И людей не особо много. Russian Kitchen. Русская кухня. Баррел сауна. Бочка сауна. Интересно. Пойдем посмотрим. О, тут все в матрешках. Следующий городок Окагаки. Надо снять. А сколько ж тут мусора. Да. Если не заглядывать, оно как-то лучше все выглядит. Я уже повернул к этому, к востоку. Ветер уже так сильно не мешает. Возможно, даже помогает. Это очень хорошо. О, с времен префектуры Сидзуока не было таких классных велодорожек вдоль моря. О, а здесь делают эти бетонные блоки для волнорезов. Отрывают из бетона. Так, тут какие-то вояки ходят. Здесь, кстати, военная база. Аэродром. Каких-то там японских сил самообороны. Они, понятно, что-то ищут. Что ищут? Шпиона? Или кого они там ищут? Сейчас. Где там их техника военная летает? Буду фотографировать. Летел там один самолет, но не было времени доставать фотоаппарат там. 11 километров еще на километровых значках стоят тут. Постепенно уменьшается значение. Неужели еще целых 11 километров дорожка это будет идти? Ну хорошо. Если так, то меня устраивает. Какой-то карликовый шиповник растет. Или что-то похожее. Колючий такой. Похоже на шиповник. Только мелкий и по земле стелется. И еще какое-то растение. Так, надо пошпионить, что у них тут на воротах написано. Кабель какой-то идет вдоль ворот. Ворота уже ржавые, давно их никто не открывал. Так, что тут у нас? Про собак что-то. Короче, наверное, у них тут собаками патрулируется территория. Или что-то в этом роде. Да, он уже проржавел весь забор до дыр. Можно подумать, что заброшенный. Коукукини де аэру сайкулингу спотто. Сорово миеки теймин башоу. Давайте смотреть в небо. Даже написали, какого типа авиация здесь водится. Кстати, этот, наверное, и летел сегодня. Да.
Вот эти два двигателя сзади на хвосте, скорее всего, это он и был. А это мыс Томигахана. Ну, если не самая северная точка Кющу, то одна из самых северных. Томигахана означает в переводе нос, с которого далеко видно. Далеко смотреть нос. Ну, Джинджа нам не надо. А вот мыс я бы посмотрел. Неплохо. Красивое место. Класс. Это край земли. Одна из самых северных точек острова Кющу. Мясняк такой весь в дырках. Там на табличках про все это что-то написано по геологической части, но это надо разбираться. Там все на японском, я еще не смотрел. Мыс, конечно, классный, но надо ехать потихоньку в сторону Китакющу. Все-таки еще километров, не знаю, будет хотя бы 20-ку до него. Вообще, на самом деле, мне завтра только надо к вечеру там быть. Но я лучше раньше приеду, и у меня будет свободное время. А вон там обсерватория, говорю. Ну да, типа обсерватория какая-то. На самом деле я посмотрел, это дом престарелых. Как вам дом престарелых для астрономов? Вот эта тема. Для любителей астрономии то, что надо. Вон эти ребята с авиабазы полетели парой. Два истребителя Т-4. Здоровенный. Самый большой, наверное, из тех, что я видел когда-либо вблизи. А здесь за забором целое поле солнечных панелей. Туда, короче, какой-то центр альтернативной энергетики. О, какой у них тут транспортный пробарик на трассе. Во встречном направлении. Прикольно. В сторону Китакющу почти никто не едет. Один я еду. А они все едут из Китакющу куда-то там. В деревню. Наверное, они живут там. Там много жилых домов. Неспроста сегодня там такая тишина была днем. Все в городе работали. А вечером все едут обратно. Все туда. Попуток, ну, 2 машины. А встречек вон целая 1 000 000. О, целых 4. Все. Снова я один еду. А у них еще тут есть здоровенный красный мост. А где тут фотографировать?
Паром ходит с этого берега реки, пролива, как это правильно называется, на тот. То такой заливчик. 150 йен стоит переправиться с велосипедом и 100 йен без велосипеда. Быстро, 3 минуты туда-обратно. Сейчас будем грузиться. Система управления кораблем. Прикольно они так заруливают. Я бы так не смог. Четко. О. Точность у них что надо. Японцы правильные, в очереди стоят в нужном этом проходе. А не так, как я зашел на пристань в обход всех правил. Так, с великом, наверное, сюда надо. Все. Покажу ночной Китакющу. Я даже не Налево. смотрел на карту достопримечательностей. Так вот, случайно. Сейчас посмотрим. Здесь я проскочу. Почти. Ничего, нормально у них тут, красивенько, модненько. Лазерное шоу даже какое-то. Слева здание мэрии. А там дальше, там замковый сад начинается, там где-то замок. Так, к замку можно проехать? Хотя бы так в стороночке посмотреть. О, тут уже все капец, Мэри Крисмас полный. Так вот, середина ноября. Больше я видео в этот вечер не снимал, прогулялся еще немного по ночному Китакющу и расположился на ночлег в тихом дворовом парке по соседству с жилыми домами с одной стороны и кладбищем с другой. 96 километров проехал за день.